Приятно свой рот закройте. Украинцы все. Мы украинцы, киевляне, а И мы любим нашу Украину. Ребята И мы не любим тогда, когда умирают люди. Ребята из Бандерштата, что вы хотите? А молчат люди, потому что их запугали. Тебе И если люди молчат, это не значит, что они вас поддерживают. Ну, ребята звонят, у них отговорка заплатили, чемодан заказал в России, все, аргументов нет Я больше. Да? Посмотрите Я, Я не знаю, что сегодняшний Я день, не надо за других говорить, хорошо? Я тоже праздник. Девушка, ну и что, это, это не сегодня тот праздник. праздник. Мы чтем не то, что праздник. было, а не чтем то, что сейчас Я ваше мнение поняла. Ветеранам Я говорю свое. Слава. Ветеранам, ветеранам слава! Слава ветеранам! ветеранам слава! слава нашим победителям, МАИ, да. истинным нашим. победителям. Спасибо, это, это, их, это их, праздник. Спасибо вот деду вот за именно, победу. Сам. Девушка. <Russia> Чего, ветеранам, ветеранам слава, ветеранам слава. Euh, спасибо, ветеранам. Да, спасибо. Ветеранам. И какие-то оккупанты. Это мой отец прошел войну, оккупант? Это кто-то решил, что он освобождал всех, что вы живы, живете. За это мой папа был оккупантом? тогда мой папа был коммунистом, честным человеком был. Вот мой папа. И слава героям, слава участникам войны, слава вот каким героям. Они есть, он ребята с Бандерштата. Это ребята с Бандерштата. 6 миллионов украинцев погибло во Второй мировой войне. А сколько упал погибло?

для меня это символ. Сейчас МАК, ну, но это Влади дело выбор... Много. Кстати, дочь поэта Владимира Кудрявцева, э, вы стажары песню знаете? Это его дочь. Я защищаю ветеранов, которые... На них гонение. Сегодня, на сегодняшний день помолчат. Это день победы, это день ветеранов, день которые в 45-м отстояли это... и победы земли. землю. Хай говорят, а что ж вы эту войну бачили? Я же я бачил эту войну. Я ценю это, их осталось Но, уже считанные единицы. Вот. Я пережила войну и знаю, что это такое. а ты Парень. Я же ребята из Очищают, так, а что вы, что вы А вы войну видели? Да, Нет, я, видел. я видел. Я видел, войну. Да, в Луганске, у меня дома. Я из Луганска я видел они из города шапки. Такой? Да, Роди я чего? против Российской Федерации оккупации, потому чего? что под этими георгиевскими мы лентами были, или они к нам в марте месяце прошлого защищать? года Нет. разгоняли мирные украинские миссии. Били арматурой по головам. Что? Потом с этими георгиевскими ленточками люди захватывали что? административные что? здания, потом стреляли наших Ой, солдат. Я да. а а да. а а это видел. Мне не нужно это было рассказывать. <связывания> сказал, Каутиш, От кого, защищали? Лечить? От кого не вы защищали? Человек с криптой. Это кошмар. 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 Это там были люди с голыми руками. про войну руками пришел. Гиркин это уже был второй Не понял. второй Послушайте сюда, я прошу прощения, я прошу прощения. Давайте побоимся Бога, все-таки старые люди здесь лежат. Давайте не будем, зачем? Я его оккупанткой. А я войну пережила. Идите иди, молча, пришли сюда и молча уходи. Правильно. Да. Только не надо Без говорить. Без провокации. Все. Без провокации. Да. Согласен. Мы стараемся. Да. Только люди защищали, свою меня? родину. Мы, мы да. А вот те люди Это защищают наши мою наши родину люди. сейчас. Нас, сейчас нас защищают. защищают. Нас, нас, нас защищают. защищают. Нас Совершенно да. верно. Вы Терпите. говорите, да. Претерпеть надо. Да. Да. Конечно. Мир, мир начинается внутри себя. Ну, Конечно, не, не надо никого... Потому что из-за таких людей у нас и война началась. Подождите, говорить. что говоришь? Спокойненько, думаешь, что пожалуйста. Соблюдайте. Сейчас большой праздник, пожалуйста. Не звертайте на них уваги, они для того Ой, и стоят. Пожалуйста, всех ко всем граждане, огромная просьба, соблюдайте мир и спокойствие. Всему свое время, Бог всех рассудит. И движение украинский выбор, поздравляю вас всех, с великим праздником Алло. украинского народа. Днем победы. Ура! Днем победы. Алло! Ура! Ура! Вспомним их. Пусть они помогут нам, а мы защитим их память. Спасибо. Спасибо. Днем победы! Ура! Ура! Спасибо! Уважаемые киевляне, сегодня великий день, день победы, который состоялся в Великой Отечественной войне. Поэтому урон огромный принесла Великая Отечественная война. Именно не другая, не святого, а Великая Отечественная война. С праздником всех! Здоровья, счастья и памяти не забыть! тех, кто отстоял нам жизнь. И сегодня, я думаю, придет время, когда чистое небо над Украиной будет полностью чистым и спокойным. Жизнь мы сами построим. Надо, чтобы была свобода и победа во всем. С праздником всех вас! И спасибо, вам, что помните, что пришли. Спасибо за смелость всем. Фашисты не пройдут! Фашисты не пройдут! Фашисты не пройдут. 9 мая!